На конкурс «Дети читают стихи». Баранова Дарья, 10 лет, город Петрозаводск. Сергей Есенин, Пороша. Еду, тихо, слышу звоны под копытом на снегу. Только серые вороны расшумелись на лугу. Заколдован невидимкой, дремлет лес под сказку сна. Словно белой косынкой подвязалась сосна, понагнулась, как старушка, оперлась она крюку. А на самую макушку и добит дятел на суку. Скачет конь, простору много, валит снег и стелит шаль. Бесконечная дорога убегает лентой